Это то и идти. Еще и сегодня да, такой. Тут сухиши, вот тут, сюда Мы еще по светлу, было там пару человек, но они выходили. Мы были последние, кто вызывал участников, я так и не понял, где-то ближе. Или это уже для Пишинеца? Кончар Романкович.

干这个活的。 24 февраля 2017 года на оперативно-координационный центр Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о том, что рыбаки, которые вышли на лед на Днестровском лимане в районе населенного пункта Надлиманская, Авидеопольского района Одесской области, требуют помощи. Всего на льду находилось от 100 до 200 рыбаков в дневное время. В результате таяния льда лед стал проваливаться. 8 человек оказалось на льду. По прибытию пожарно-спасательных подразделений оказывалась помощь по эвакуации местными, местным населением, рыбаками также проводились поисковые работы, в результате которых обнаружено тела трех рыбаков. Причины ситуации в настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями устанавливаются. Заместитель начальника главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, полковник службы гражданской защиты Критский Александр.